Камин-бар Соната. Бар, потому что у камина есть дверки открывающиеся. Они не очень большие, но что-то положить туда можно. Классический камин с такими вот плавными линиями. И сверху, и снизу. Настоящие полнотелые колонны. Это ее вот насквозь видно, если можете это разглядеть. То же самое на той колонне. Смотрится очень здорово. У данного камина ширина 1,60 м, высота 85 сантиметров. Есть еще вариант побольше. Соответственно, и очаг там тоже стоит побольше. В данном случае стоит очаг 28 дюймов с выпуклым стеклом панорамным. Работает на светодиодах, электричество потребляет мало. В комплекте идет такой пульчик. Можно включить звук. Можно включить подсветку кирпичиков. Вечером хорошо особенно видно. Можно настроить температуру обогрева вот этим градусником. Яркость пламени. Таймер на отключение. То есть абсолютно все, что нужно, здесь есть. Данный камин выполнен из натурального шпона дуба. И нанесена в структуру дерева темная патина, которая очень красиво подчеркивает структуру. Очки тоже можно устанавливать разные. Есть с выпуклым стеклышком, который очень хорошо сочетается с вот этими выпуклыми линиями на самом камине. А также можно установить камин с плоским стеклом. Либо вообще без стекла. Цвет шпона делается любой. Можем подобрать цвет по цвету вашей мебели, если привезете к нам деревяшечку какую-нибудь от вашей мебели, полочку и так далее. Либо скинете хорошую фотографию. Звоните, заказывайте. Сделаем вам самый лучший камин в мире.